Очень частый вопрос, в чем отличие электрической варочной панели от индукционной. Самое главное – это разный способ нагрева. И в процессе готовки электрическая поверхность нагревается, индукционная поверхность всегда остается холодной. Дальше, скорость нагрева. У индукционной варочной панели очень быстрая скорость нагрева. Вода закипает меньше, чем за минуту. Электрическая в этом плане дольше. Вода где-то около 5 минут закипает. Ну и еще основное отличие – это вид посуды. Для электрической варочной панели подходит любая посуда, для индукционной варочной панели нужна специальная посуда.